здоровый костер, вот такой. Но у нас как бы так. Теперь берем траву и вот эти щели, короче, засовываем, чтобы костер хорошо разгорелся. Возможно. Сейчас будем делать, подойти. Пришло время. Сейчас как открывать. Так, вперед. Что ты снимаешь? Ты вообще что снимаешь?
Классно. Ой, палки горячие. Здесь смотрите, ребят, до и после. Классно. Мам, что здесь?